Так, ребят, всем привет. Значит, весной установил суппорта, новый абсолютно. Мандо на Элантру. Скоба, значит, играет. В итоге происходит стук. Как я хочу решить эту проблему? Сделал две выточки над филями и поставил колечки резиновые. Колечки резиновые стачивал наждашкой. В итоге получается вот такой результат. Грубо говоря, люфт поменьше, но стук тот же самый. А сейчас теперь получается. Люфт есть, совсем небольшой, прям совсем. Но зато стука нет. Я думаю, я побежу эту проблему.